знаком надо вползти по льву. Так, первый пошел. Пошло. Hello, people. Чувак, не будет сигареты? А позвонить? На минутку. Какой у тебя чубчик. Да. Знаешь, я тоже вообще модная. Думаю, ну все, вот это мой принц. Вбегает в ванну, как на... Я пока она летела, падала, у нее спасти, блядь. Да. Заход! Такая жалко голичка сразу простекла по лицу. Тут мы с ней сопьемся вместе. Сидр, ну как я люблю. Кто Сидр? Выпей его до дна. Правда, что вы депутат? Конечно, правда. А что, зависть уже? Бабам всем не нравится, что этот типа Чип и Дейл стоит в очках. Кто в лимузине курит? Депутат. Я не успела зайти, на меня налетает орава каких-то гномов, бухущих в дрободин. Твои зеленые трусишки очаровались у меня. Уходи ты, мой конфетный. Пипирка ведь красиво у тебя. Я понимаю, что мне уже короче, на эту грязь, на это ихнее. Просто я ныряю, как в родное это. Я в носках, приколи. Я даже не успела носки снять. Фу! Ты что за... У меня прям соски аж встали от этого кайфа. Отрыла землю под елкой, зарыла. Думаешь, что новый вырастет? Дерево бухла. Не нашли, потому что я депутат. А у вас есть телефон? А вдруг найду? Какие-то детские чешечки. На физкультуру в садике нам такие покупали. Так у меня сиськи больше, чем это расстояние. Еще Когда он мне сказал, что надо копыта закинуть на... Я девственности на даже лишусь раньше времени. Я не ожидала. Все-таки вырвалась. Не знаю, как они еще на этом танцуют. Я просто думала, ну все, я прощаюсь с жизнью. Я с такой высоты не падала еще. Депутат. Это не мой формат одежды. Это просто бегемон в ободке. Если бы она несла бы пивасик, я бы ей продемонстрировала, как с этой бутылкой надо кружиться. Я делала сухой поцелуй. Это вся меня сыпала. Но мне было не больно, потому что у меня нету целлюля. У меня только мой аккуратный депутатский пузик. Не надо его трогать. Пускай останется. Депутат без пуза — это не депутат. Вася такая на кухоньку, а там стоит мой любимый. Она натирает уже бокальчики. Это старые собаки. Обвишись. Вы идете за пивом в ближайшую палату? Да. Как ты, кстати, вообще себя чувствуешь в этом образе? Клоун в простыне. Я тебя зову мужья. Как тебе? Или долго и счастливо, любимый мой. Покажи сексуальность. Я кроме того, как раскинуть свои рога, знаю. Подмышки забыла побрить. Ничего страшного, мы никому не скажем. Самая догадливая. Малыш! Курицы. Женщина выпала матка. Где пищу? Давай не будем. Даже я изобразила все, как у него есть. Я подошла, даже рассмотрела. Она забрала собаку со двора. Я стою, думаю, ты чё, городишь, дебил? Пиши! Это Кельвина похитили, бабы! В смысле? Во-первых, я и шпагат. Знаешь, Кельвин, мое мнение меняется. Не хочу за тебя замуж, ты изверг. Был одинок, а останешься одиноким? Я вообще самая страстная кобылка проекта.